Ночная метель так сильно прошлась по кировским дворам, что те, кто встает пораньше, удивились утренней картине. Во дворах все занесло снегом. Тропинок у подъездов нет, половину машин на парковках нужно сначала откапывать, а уже потом пробовать выезжать. Управляющая компания ночью не стали выгонять технику. Неожиданный снегопад. Как всегда, тема неожиданный снег. Не знаю, вот пока не шла я, не стал рисковать, решил расчистить сам. Рисковать и откапывать авто сегодня все-таки многие не стали. Пешеходы также самостоятельно пробивали себе путь. Снега во дворах по колено, но кому-то повезло с соседом. Поработал лопатой, указал людям направление. Да, погодка. Веселая уточка с лопатой. Тут вообще не видно даже, где тропинка была раньше, блин. Не знаю, как это все прогребать. На Орловской пенсионерка решила себе и соседям прочистить тропку небольшим совком. Таким орудием в метель сильно не поможешь, но хоть какая-то помощь в таких погодных условиях. От сильного ветра в городе ночью снесло сразу 2 елки. Одна стояла в Радужном, ее теперь демонтируют, вторая у магазина на Московской. Судьбу этой упавшей красавицы пока не решили. Утром пробки на дорогах достигли 10 баллов. Снег шел не переставая, дороги заметало. Очень много аварий пришлось на дообеденное время. Колонны техники в первую очередь расчищали главные магистрали. По ним ездит общественный транспорт. Но, кстати, хоть он сегодня вышел на линию в полном комплекте. Так, по крайней мере, говорят в мэрии. Дорожники продолжают работать в усиленном режиме. Все тротуары, остановки и пешеходные переходы обещают почистить к вечеру. После того, как снегопад закончится, интенсивность движения на улицах прекратится, приступим повторно к снеговывозке. Сейчас работа продолжается по очистке тротуаров, проезжих частей и второстепенных улиц. Последние сутки в особом режиме работают и энергетики. В городе серьезных проблем из-за сильного ветра не было, но вот больше пострадали линии электропередач в районах области. Все они сейчас устраняются. Из-за сложных погодных условий сегодня утром почти на 6 часов задержали рейс из Кирова в Казань. Сейчас Победилово работает в штатном режиме. Смотри-ка, что. Это первая серьезная метель в этом году. На этой неделе нас успеет замести еще пару раз, так говорят синоптики. На смену этой непогоде придет мокрый снег. Заносы на дорогах сменятся гололедицей. Ксения Зиновьева, Михаил Вагин. Информационный канал «Город».